У всех питомцы как питомцы, а у меня настоящий тигр. Знакомьтесь, это Тиша. Вам может показаться, что она маленькая, но это не так. Потому что маленькие котики не оставляют после себя озеро Байкал. Мяу. Обычно у кошек красивая походка, они очень ходят грациозно. Моя же ходит как бандит. Корм сыпанул! Обычно, когда гладишь кошку, она ласкается. Мою же кошку гладить себе дороже.